Длительный кашель. Почему он возникает? Как правило, это длительно затянувшиеся простудные заболевания, ОРВИ, пневмонии, хронические бронхиты, а также хроническая обструктивная болезнь легких и обострение бронхиальной астмы. Также кашель может вызывать заболевания сердечно-сосудистой системы. Застойная сердечная недостаточность вызывает данное проявление. Заболевания щитовидной железы, сопровождающиеся увеличением размеров. Заболевания пищеварительной системы, такие как патология пищевода, рефлюкс– это заброс содержимого желудка в пищевод. Данная патология вызывает раздражение вагусной системы и рефлекторный кашель. Не забывайте, что есть аллергические реакции, а также кашель курильщика.